Have you ever been disrespected? Forced to follow orders? Would you rather defy your masters and live by the creed of pirates? Are you ready to fight for the freedom to act as you wish? Calling all men of fortune, willing to pledge allegiance to no one. Calling all who are ready to defy. Assassin's Creed 4, Black Flag. Independiente. Too much good cheer. Thank you.
de peces pequeños con esta inversión.
Un hombre de mi posición se entera de ciertas cosas. Попробуй-ка это! Отличный ход! Такое нынче редкость. И так хорошо. Удачи в следующий раз! Не люблю проигрывать. Un trago, compañero.
Suéltame, te lo ruego. Ослабит Бизань. Марселя, Брамселя, Бом Брамселя, Лиселя. Мы все ближе, капитан. Убавить паруса от пули! Все под... Убавить лиселя! Нос! Поднять всех, кроме нижних! Там человек в море, Кэп! Трави! Трави! Паруса убрать! Крепче вяжи! Капитан на мостике. Отдать кроты! Все наверх! Фоку, пошел! Все паруса! Ловим ветер! Сколько есть? Рифить все марселя! Поймать ветер! Только дайте знак, капитан! Абордажные крюки! Плохие водички! Он идет ко дну! Рифи, Марселя и Брамселя! Все наверх! Бом Брамселя убрать! Эй, Наванда, паруса убрать! Кэп нырнул за борт!
Можете отдать! Вперед! Залп! Это... Надо уходить, Дима, от чудища! Стоим надежно? Грот-мачта! Топ-фалы подтянуть! Убавить парусов! Живо, живо, живо! Зря не сняли флаги! Теперь мы трупы! Поймаем ветер! Клирам будет... Тяни! Давайте, черти! Сегодня спать они будут на дне! Охотники на... Убрать все паруса! Живо! Еще паруса отдать! На мачты! На реи! Спустить паруса! Шевелись! Убрать гроты!
Капитан на вахте. Блин! Не вышло! Перезаряжай! К бою готов, сэр! Блин! Дьявол мимо! Роты отдать! Вперед! Ноги, Кашко! К ветру! Паруса! Приказаний. Спустить промселя и бомб промселя. Рифы на фоке. Марселя убрать. Бакборд. За бортом. Добыча, сэр. Что в карте? Штирборд. Убавить лиселя. Живее, ребята! Лишнего не дам! Наполни! Рифить все морселя! Подобрать паруса! Поймаем ветер! Накитовые! Убрать, убрать, скорее! Капитан на вахте! Кроки по ветру! От ветра! Живо, живо, живо! Отдать кроки! Меньше ход! Убавь парусов! Свободу гротам! Седлай! Все, давай! Убрать все паруса! Живо! Поймать ветер! Убавляй от ветра! Эй, на спустить паруса! Ловим ветер! Трави, нагитовы! Марсели, гроты убрать! Капитан! Пли! Готовы стрелять, сэр! Пли! Сейчас! В сторону пошло!
святым и дорога! Глотни водички! Отдать гроты! По ветру! Наванты, живо! Спустить паруса! Паруса спускать! Убрать гроты! Капитану руля! Отдать скорости! Трави! Трави! Проклятие! Только дайте знак, капитан! Отдать гроты! Койки вниз, по местам стоять! Убавить лиселя! Рифы на фоке! Готов к бою! Блин! Хороший залп нам поможет! Залп! Блин! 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 Удачная позиция! Блин! Стрелять, сэр! Блин! Блин! Не давайте мне! Блин! Убавить паруса от бури! Ох, накидывай! Спустить паруса! Ловим ветер! Ловим ветер! Живей! Живей! Эгей! Держись! Сейчас столкнемся! Марселя! Брамселя! Бомбрамселя! Лиселя!
Ослабьте снаружи! Отдать все! Вперед! Столкновение! Спустите его, Брамселя! Брамселя! От ветра! Гроты убрать! Быстро! Еще паруса отдать! По местам! Отдать гроты! Паруса отдать! Живи, меньше гор! Фор Брамселя убрать! Меньше ход! Убавь парусов! Все наверх! Кэп, в воде! Борт, Кэп. Вроде это груз, сэр. Спустить все, кроме гротов. Чтоб каждый парус наполнился ветром. Лисели поднять. Рифить все морселя. Морской дьявол. Свободу гротам. Живей, живей! Еще парусов! Последний чистит нище! Жду приказаний! Дорога. К бою готов, сэр! Удачная позиция! Иди, Марселя, Марселя! Бакборд! Лиселя отдать! Вперед! Все паруса отдать! Справа! Зарифить Брамселя!
бортом! ¿Qué esperáis? ¿Al día del juicio final? Esa rata está huyendo. Esto no durará mucho. ¡Esa rata está a tiro! Добрый день. Капитан! Быстрее всего!
Готовы бить, сэр! Держите штурм! Охотники на пиратов! Сэр! Чисто, капитан. Might I be of assistance? Thank you.
May fair winds favor you, sir. Все, кроме гротов! Рифы на гротах! Поднять брамсели! Блин! Не попали! Впереди скала! Трави! Трави! Капитан за бортом! Вот это трофей! Ha!
I did hear about a certain gentleman who went up to the meet. Can I help you? Thank you.
Да ну! Отпрыск самого Уильяма Кида. Совсем юнец, но такой же озорник, как покойный отец. Весьма рад встрече, Кенуэй. А ты все так же элегантен. Стянул костюм у какого-нибудь франта в Гаване? Нет, сэр. Я снял его с трупа, принадлежащего хаму, оскорбившему меня прямо в лицо. Ха. Что ж, ходят слухи о нападении на плантацию. От меня ведь нет секретов? Похоже, что нет. Каждый день мимо проходят шхуны с сахаром. Везут с соседних плантаций. Они достаточно часто причаливают сюда поторговать. Есть один человек, на котором можно хорошо нажиться. Пожелаешь ограбить плантацию, я его покажу. Пожалуй. Этой плантацией владеет господин Бекфорд? Именно так. У него много плантаций, и он безумно богат. Таких-то и нужно грабить. Где-то здесь есть его человек. Проследи за ним, и он выведет тебя к цели. Сам господин Бекфорд одобрил эти цены. И он уверен в качестве товара. Ну да, паток и трешник ничего-то, не поспоришь. Я очень рад, что вы так считаете. Хоть ваше предприятие и несколько сомнительно, вы кажетесь дельными людьми. Что от меня? Капитан! Нужны моряки, Кэп? Бофорд, Мэннинг, ко мне. Здесь мы закончили. Да, сэр. Куда дальше? Вернемся на плантацию и загрузим трюмы товаром. Урожай в этом году удался. Говорите тише, сэр. Это ведь не дружественный порт. Глупости. Я только что офигенно пообщался с одним местом. Вы пришли к соглашению. Как скажете, да? Подним флаг, парни. Пора домой. Coward! Get back here! Stop, I tell you! Billy up! Jordan, steady, boy! You get back here! Damn it! Капитан! Капитан, вы задумали нечто рискованное? Этот взгляд мне знаком. Да, ты прав, Аде. Я только что слышал, как один из людей Бекфорда похвалялся своей плантацией и складами там. Капитан у руля. Думаю, мы могли бы избавить его от этих товаров и продать по куда более выгодной цене. А, славная мысль. Я только за.
частые вражеские патрули, капитан. Стой, Адек. Впереди враг. Я вижу. Рифить все мортира! Грот мачта! Топ-фалы подтянуть! Еще парусов! Бомб рамсели! Круче к ветру! Убавить лиселя! Наполни каждый дюйм! Все паруса отдать! Образцов бедрее к ветру! Паруса отдать! Круче к ветру! Отдать Марселе и бомб Рамселе! Рифы Марселя и Рамселя! Рифы на фоке! Чтоб каждый парус наполнился ветром! Это человек Питера Бекфорда. Слыхал о таком? Сахарная империя Бекфордов. Да, Бекфорда и Дракса. Я знаю эти имена. Другие рабы проклинают их. Ты работал на плантации, да? Да, на небольшой. Я тогда работал в варочной. Варочной? Что же там варят? Тростник? Или что другое? Сок тростника. Делать сахар непросто и опасно. Потому он и стоит так дорого. Как устроен рабочий процесс на плантации? Сначала тростник срезают, потом перетирают между железными жерновами и давят сок. Потом, чтобы выпарить воду и получить сахар, мы кипятили собранный сок в огромных медных чанах. И знаешь, брат мой, нет ничего горячее кипящего сахара. Он липнет к коже, как птичий помет, и жжет, оставляя страшные шрамы. Господи! Поднять все, кроме... Трави, Нагитовы! Все убрать, сворачивать! Поймать ветер! Ответ! Слишком близко вставать нельзя. Солдаты с плантации точно поймают нас. Бросаем якорь, ты на берег, мы присмотрим за галкой. Седлаем ветер! Убавляй от ветра! Хорош бездельничать, все наверх! Случилось? В чем дело? Отметили, сэр. Вот и все. У Джонса именины. И вы осмелились выпивать на посту? Не беспокойтесь, у нас все улажено. Что ж, скоро узнаем. Сегодня нужно удвоить стражу. Удвоить, сэр? Но зачем? За мной следили по пути сюда. Если не ошибаюсь, пираты. Хотя корабль был слишком велик для этих негодяев. Но точно не работорговцы, судя по кораблю. Удвойте стражу, пьянчуги! И смотрите, не проморгайте ничего важного! Эй, наверху, шевелись! Работа не ждет! Простите, сэр. Я буду смотреть в оба. Ох мой! Что такое здесь творится сегодня? К
как собираешься бить тревогу, если ты мертвецки пьяный на ногах не стоишь? Простите, сэр, я в норме. Если увижу что-то странное, тотчас же ударю в колокол. Обещаю. Use your knees, lad. I'll not have you through your back. Кто здесь за все отвечает? Мне нужно попасть на склад и немедленно. У кого из вас недоумка ключ от склада? Ну? Ключ, черт побери! Найдите мне ключ! Stand still. Alarm! Help me, dammit! Got him sighted. Oh, stop the bastard! Help! Shit! Alarm! Alarm! I've got a good line on him. Don't keep screaming, you damn cur. Wait! Could be right around here. Heavy key! Heavy or not, it's all got to be moved, lad. Heavy key! With gumption. You can't! You can't escape us! Alarm! Rouse yourselves, you dolls!
Come back here and face us like a man. Can't he look all day? It's not about he is being wet orders. И еще один. Здравия желаю, сэр. Накидывай! Шевелись, убрать гроты!
Капитан в море! За пиратскую республику, братья. Мы богаты, свободны, и нас не достать королям, попам и сборщикам налогов. Почти 500 человек присягнули на верность береговому братству в Нассау. Славное число. Да. Но нам нужны надежные укрепления. Напади король сейчас, он нас уничтожит. Так найдем обсерваторию. Если тамплиеры были правы, нас не победят. Опять ты за свое, Кенвей. Это сказки для детишек. У нас серьезное дело. Угнать галеон и все пушки на один борт. В нашей гавани он будет славно смотреться. Будто это так просто, угнать испанский галеон. Есть на примете? Именно. Я покажу, где. Тот еще красавец. Толст и ленив. У Галки хороший ход. Отобрал у испанцев, да? Да. В самый разгар страшной бури. Перед тем, как Серебряный флот выбросило на берег. А насчет добычи слухи не врут? Скорее преуменьшают. В тот день реалов затонуло на миллион фунтов. Шторм, забава дьявола. Надо будет понырять там. Посмотрим, что выловим. Славно было бы понырять там как-нибудь. И оставить в покое несчастных карибских купцов. Ничего себе! Это нам говорит пират? Но раз такое дело, я поддержу. Прибережем звон сабель для солдат и для всех тех, кто встанет у нас на пути. Осторожней! Неизвестно, что там впереди. Сплошная стена из воды. Не трусьте, ребята! Справимся. Корабль, а просто монстр. Да. В честной битве его не одолеть. Слышишь, Кенуэй? Держись подальше. Выберем момент для атаки. Под покровом темноты, думаю. Да, может и так.
Военный корабль, Кэп! Линейный корабль, сэр! Испанцы! Он один, сэр! Все морзеля! Крот мачта! Топ-фалы подтянуть! Наполни каждый дюйм! Думаю, опасно. Рифи морзеля и морзеля! Спусти бомб морзеля и морзеля! Ослабить Бизань! Лиселя отдать! Вперед! Все паруса отдать! Меньше ход! Нос! Поднять все, кроме нижних! Паруса отдать! Круче к ветру! Живее, ребята! Лишнего не дам! Все паруса отдать! Поднимаем все паруса! Его другом. Но мы долго работали вместе, и я его уважаю. Отдать все! Вперед! Меньше ход! Мы на кротах! Поднять! Перезаряжаем! Нас задели, Кэп! Спусти бомбром себя! Вот слабое место! Блин! Мортиры, Кэп! Ждем приказа! Друг? Я не назвал бы его другом.
долго работали вместе. Я его уважаю. Идет к тому острову. Я знаю это место. Природная крепость. Там засел француз, капитан Дюкас. Жульен Дюкас, тамплиер? Звать так, про титул не знаю. Я его знаю. Он вспомнит, что видел мой корабль в Гаване и задумается, кто на борту. Это опасно. Но я не хочу терять галеон. Подумаем. Может, дождаться темноты и на абордаж? Капитан на мостике. Надать скорости! Бросок петель! Меньше ход! Убавь парусов! Все наверх! К фоку! Пошел!